Кстати, правительство Коми готовит детальные предложения по социально-экономическому развитию единственного заполярного города Коми. Такое заявление сделал Вячеслав Гайзер во время визита в Воркуту, комментируя вхождение города в программу развития Арктики. Как удалось выяснить, в случае дополнительного поступления федеральных средств город ждет модернизация системы коммунального хозяйства, местного водовода, а также возвращение стопроцентного районного коэффициента уже со следующего года. Это позволит увеличить как зарплаты, так и пенсии. Роман Истомин передает из Воркуты. Сейчас часто говорят, Воркута уже не та. И, безусловно, это так. Участь моногорода в том и заключается, что нестабильность в основном производственном секторе тут же негативно сказывается на всей жизни. Сразу обнаруживается и лишнее население, и затраты содержания жилого фонда. Но выход есть, если ставится цель сохранить город. Слишком многое сюда уже вложено, слишком дорого теперь отсюда уходить. Сказать, что город живет, все равно, что ничего не сказать. Воркута действительно, как и задумывалось, превращается в этакий кулак. Стало больше транспорта, а дороги местами даже лучше, чем в столице Коми. Градус настроения изменился. Воркутинцы в ожидании больших перемен. На слуху арктическая зона, куда благодаря активным лоббистам из Коми теперь попала и заполярная кочегарка. Без Воркуты невозможно развитие арктической зоны России с той эффективностью, на которую наше государство рассчитывает. Потому что Воркута сегодня, так уж сложилось, может быть, даже это не наша с вами заслуга, но так уж исторически сложилось, что Воркута – это единственный город Заполярья, который включает в себя все составляющие, которые необходимы для развития арктической зоны. И возможности для этого у Коми есть все, обращается губернатор к военнослужащим космических войск, несущих службу в одной из секретных войсковых частей под Воркутой, начиная уже с имеющихся железнодорожного и авиасообщения, заканчивая дальнейшим строительством автомобильной дороги на Воркуту и Салехард. Задача республики и города в новых исторических условиях – обеспечить необходимые условия. Именно поэтому Гайзер напрямую обращается к срочникам, предлагая им после службы не покидать Коми. Для людей, которые в этой республике живут или будут приезжать сюда, на что мы тоже, собственно, очень надеемся и зовем всех, потому что работы здесь у нас навалом. Обеспечить эти рабочие места, квалифицированной рабочей силой и создать условия для того, чтобы людям было это интересно, это наша основная задача. В части, которую в ближайшее время ожидает масштабное расширение, проходит службу более 60 призывников из Коми. Половина – воркутинцы, 4 из которых на доске почета. 2 года назад именно глава Коми настоял, чтобы наши призывники имели возможность нести службу в родном регионе. С моей точки зрения, это, несомненно, плюс, потому что, хотя я и привык быть в отрыве от семьи, от друзей, потому что по спорту я очень много разъезжал по стране, но, тем не менее, я считаю, что это мне повезло. Я вижу своих родных, своих друзей, и это немножко полегче. Здесь никто не скрывает, в Воркуте выпала важная честь – защита северных рубежей страны от любых ракетных атак. Ведь именно на территории этой части строится одна из 6 новых РЛС. К 2018 году радиолокационное поле должно будет перекрыть все возможные угрозы. Воспитание, обучение людей – это считается нашей основной задачей. То есть военнослужащие по призыву, это, как говорят, это наш ресурс. Мы готовим людей, то есть они в любое время должны быть готовы встать на защиту нашей Родины. На встрече с социальными работниками вопросы для главы самого разного уровня. От тех, что в компетенции города, до тех, где без внимания республики не обойтись. Директора жалуются на бюрократию, в Сыктывкаре якобы не учитывают короткое воркутинское лето. Гайзер признает наличие пресловутого человеческого фактора и требует доводить информацию до первых лиц. Медики Варгашора предлагают отдать им право самим бороться с кадровой ситуацией, чтобы привлеченные профессионалы сразу получали надбавки в виде северных, а не зарабатывали их, как того требует закон. Иначе врачи перегружены. На сегодняшний день все работают на 2, на 3 ставки, насколько возможно, что приходишь на работу в 7 часов утра и в 8-9 часов вечера врач еще на работе, потому что он везде, повсюду пытается, и не из-за того, что он хочет много заработать, а из-за вынуждает ситуация, потому что некому работать. Некому работать. И вот такая идет скрытая эксплуатация.
Ситуация с Усинским водоводом, который в прошлом году едва не оставил Воркуту без тепла, тоже на особом контроле властей. Модернизация оборудования требует почти 3 миллиарда инвестиций. Чтобы выровнять ситуацию, Воркута попытается включиться в госпрограммы. Сейчас, конечно, мы закупили ту аппаратуру, которая может производить диагностику трубы, да, вот, но это не, фактически никто не застрахован от аварии. Мы понимаем, сколько лет этому водоводу, мы понимаем сегодня, в каком он состоянии, 28% износа. Вот это, и ясно, что средств сегодня, да, полностью его заменить у нас нет. Вот, поэтому то, что, конечно же, есть специалисты, есть возможности. Мы не говорили, чтобы мы в тот момент бы даже... Конечно, повезло, что было минус 7. Было бы минус 17, минус 20, проблемы, мы столкнулись бы с серьезной проблемой. Но мы не заморозили город, потому что спасибо тем людям, которые его строили. То есть система, которая была... Конечно, мы закольцевались за счет ТЭЦ. Климат-контроль, биотуалеты и ГЛОНАСС, который никогда не даст затеряться, Вячеславу Гайзеру представили в новых вагонах поезда Воркута-Москва. С этого года возрождается его фирменность. Впервые с 91-го у воркутинцев появилось право выбора, доплачивать ли за комфорт. Впрочем, и здесь цена будет отличаться от скорого поезда всего на 15%, обещают железнодорожники. Но самое главное то, что пассажир чувствует внутри и теплоту и заботу со стороны поездной бригады, вот, тоже, которая претерпела определенный отбор для фирменного поезда. Вот. Думаю, что жители города будут несколько по-другому себя ощущать в этом поезде. Еще из сюрпризов, которые были заготовлены специально к визиту губернатора, новый профилакторий компании «Воркута-Уголь». Впервые у горожан появилась возможность, не выезжая за пределы Заполярья, отдохнуть и поправить здоровье по самой обширной программе. Особая гордость – соляная комната. Заболевания органов дыхания в Воркуте до сих пор считаются одними из наиболее распространенных. У нас за счет естественного тока, к сожалению, в Воркута, если вы знаете, было 220 тысяч, сегодня 60 тысяч. Это не потому, что здесь происходили какие-то массовые сокращения, а потому что из этого города все-таки уезжают. Количество предприятий уменьшается и уезжают люди. Поэтому за счет естественного тока, конечно, численность уменьшается. И, скорее всего, даже в большей степени нам приходится компенсировать отток наших работников, компенсировать другими технологиями и хорошим оборудованием и так далее. Именно поэтому мы и строим наши профилактории. В ходе работы губернатор напомнил о потенциале. Новолипецкий металлургический комбинат не отказывается от своих планов. Уже вовсю работает компания «Газпром». К сейсморазведке на наличие газовых и нефтяных месторождений приступила английская компания Shell. Однако и программа переселения также будет лишь расширяться. Программа действует. Более того, если в этом году мы 450 миллионов имеем, то наши усилия увенчались успехом. На следующий год мы уже имеем почти 900 миллионов, я имею в виду по увеличению программ. И в дальнейшем, соответственно, увеличение тоже происходит. Но насколько это востребовано будет, да, нашими северянами, это другой вопрос. Потому что на сегодняшний день мы заинтересованы в том, чтобы наши северяне, профессиональные кадры, все-таки оставались здесь. Пока остальная республика уже успела понежиться в лучках по-настоящему летнего солнца, Воркута прозябала в метелях и холоде. Но теперь и в Заполярье, похоже, пришла весна. Короткие солнечные деньки горожане привыкли использовать по максимуму. Еще бы, вылазки на природу тут не спланируешь. Еще не везде растаял снег, а кто-то уже лезет в холодную воду. Воркута живет в предвкушении новой жизни. Роман Истомин, Владимир Шишкунас, телеканал Юрган, Воркута.